Это программа «Донбасс. Реалии» на Радио Свобода. Я Алексей Мацука. Приветствую вас. С начала войны на Донбассе с оккупированной территории в другие регионы Украины переехало около миллиона человек. Из них 169 тысяч – дети и 498 тысяч – люди с инвалидностью и пожилого возраста. В целом же до военного конфликта на Донбассе проживало чуть более 5 миллионов человек. Очевидно, что не все решились уехать, многие остались дома, несмотря на угрозы и вызовы, которые возникают – чуть ли не ежедневно. Так кто же они, украинцы, оставшиеся в оккупации? Сегодня в нашей программе. Почему люди захваченных городов помогают украинским военным? Да его пристрелили бы, не тратили на него здесь ни медикаменты, ни место занимает тут. А он один лежал в палате, потому что патриотов здесь больше не было украинцы в оккупации, сепаратисты или отважные патриоты. Там есть, как говорят, от их людей, которые занимаются не тем, чем нужно. Как относятся украинцы к своим согражданам, оставшимся на территории подконтрольной сепаратистам? Об этом журналисты Донбасс Реалии спросили жителей Полтавы и Львова. Куда ж им лишаться? хотя бы куда бы поехал из Львова. Дуже шкода. Бо Вони такі кажуть, не знаю, як би ми поступили в такі ситуації. Так само, може б і щось їм пропонують, і, як кажуть, зрадники, але ну, зрадники не всі зрадники. Шкода, дуже шкода. Це просто бідні люди. Нормальні наші люди, українці, то нормальні люди. Там є, як кажуть, зграя тих людей, які займаються не тим, чим потрібно. А наші люди, українці, вони не винні там. Їх маса. Холоднее, холоднее, чекают. Там же половина была и за, за, за наших врагов, понимаете, и за нас тоже были. А теперь они поняли, что лучше быть в Украине. Есть хорошие люди, патриоты, есть по нужде там живут, как детки больные, там пенсионеры. А, если живут а есть те, что Россия, Путин, приди, так эти лучше бы они не жили. Трудно сказать что-либо по одной простой причине. Мы не знаем, почему их заставляет обстоятельства там жить. В студии Радио Свобода, начальник управления по вопросам восстановления инфраструктуры Государственного агентства Украины по вопросам восстановления Донбасса. Денис Таций. Денис, добрый день. добрый день. Спасибо, что нашли время для Радио Свобода. Скажите, вы, как чиновник, государственный служащий, который, наверное, каждый день сталкивается с проблемами людей, оставшихся на Донбассе, и на территории серой зоны, так называемой, на оккупированных районах и здесь на освобожденной части в Краматорске и в Мариуполе, какие бы вы выделили проблемы основные среди вот тех, с которыми сталкиваются люди на сегодняшний день? Ну, на сегодняшний день у нас э, острая проблема стоит восстановление инфраструктуры. Это объекты жизнеобеспечения первой важности – это энергетика, э, газ. Э, то есть это самое, самое вода, mm -hmm. водопостачание, то есть это самая самая первая необходимость. Я так понимаю, что это все находится в ведении вот агентства, в котором вы работаете. А что это за агентство? Можете рассказать как-то подробнее? Mm -hmm. Да, конечно. Значит, на сегодняшний день сейчас в агентстве работает 38 человек по штату 70. Значит, агентство реально, реально на бумаге существует с 2014 года, но, но работает она с июля 2015 года. То есть мы работаем реально чуть меньше года. И вот. есть ли у вас какие-то, может быть, достижения уже, истории успеха, если можно так выразиться? Ну, конечно. При агентстве разработана проект концепции государственной целевой программы восстановления и развития мира в восточных регионах Украины. Вот. Основополагающим документом Здесь это в соответствии с ОВРМ, это оценка пути восстановления и развития мира в Украине. Это Миссия ООН, Евробанк, Мировой банк. Значит, при совместном участии были сделаны оценки нашего разрушения. То есть при, при участии в боевых действий значит, на, на сегодняшний день у нас инфраструктура пострадала на 1,25%. Миллиардов долларов. Задумайтесь. Ну это большие суммы, скажите. Но, ну, наверное, никакими суммами нельзя измерить то, насколько люди пострадали от вооруженного конфликта и семьи. Я думаю, в каждой семье на Донбассе есть те, кто так или иначе столкнулся с проблемами вооруженного конфликта. Скажите, вот э, люди, которые представляют территориальные громады, они как-то вовлечены в процесс в диалог, в общение с вами? Может быть, какие-то поступают предложения? Может быть, вы собираете обратную связь от них? Нет, конечно, взаимодействуем мы с областными администрациями. Если вы знаете, что э, есть и Луганская военно-гражданская областная администрация, есть и Донецкая Луганская военно-гражданская администрация. Также на местах э, есть города такие областного значения. Куда больше всего люди перемещаются, это в Северодонецк у нас и, естественно, Краматорск, да. Вот. естественно у нас есть обратная связь мы работаем в этом направлении понимаем проблематику изучаем ее ну естественно а а а аккумулируем аккумулируем и дальше дальше это все выносится на, на определенный уровень для решения вопросов этих 12 апреля 2014 года вооруженные сепаратисты захватили несколько административных зданий в славянске с этого дня началась постепенная оккупация территории донецкой области. Многие выехали, а часть мирных жителей осталась в захваченных городах и поселках. История женщины, которая помогла украинскому военному в оккупированном Славянске в нашем сюжете. 2 мая 2014 года АТО в Славянске. Сепаратисты сбивают вертолет и берут в плен летчика Евгения Краснокутского. С травмами он попадает в местную больницу. Медики оказывают помощь. Не боясь охраны, пленника навещает жительница города Татьяна Маник. Вот на этой площадке стояли два урода с автоматами. Это были охранники. Прямо здесь стояли. Прямо вот здесь стояли. Один вот здесь стоял, второй вот здесь. Я прошла между ними. Идем в палату, где сначала держали военного. Вот его кровать. Вот здесь вот. Лицо все заплывшее в синяках, в садинах. Над ним издевались очень хорошо до того, как привезли сюда. С близкого расстояния прострелили вторую ногу. Одну ногу он поломал, когда выпрыгнул с вертолета. Татьяна и еще несколько горожан, рискуя жизнью, приходили в больницу по несколько раз в день, пока Евгения Краснокутского не вывезли из города. Спустя два года женщина рассказывает о реалиях оккупации. И такая была суета, столько было раненых, везли ополченцев, столько их было, вот просто, знаете, метушня такая, и очень много гражданского населения. Несли банки, несли еду, несли постельное белье, и я была в ужасе, потому что когда случилось с Женей то этого ничего не было. И люди ходили по над дверью и говорили, а что здесь летчик лежит? Да его пристрелили бы, не тратили на него здесь ни медикаменты, ни место занимает тут. А он один лежал в палате, потому что патриотов же больше не было. Семья Маник помогала военным. Из Славянска выехали за день до освобождения города. Как говорит женщина, дольше жить с оккупантами не смогли бы. А что делать людям, которые сейчас живут в оккупации у Татьяны свой ответ. Патриоты должны оттуда уйти, а наша армия должна туда зайти любой ценой. Очень жалко вот тех людей, которые вот здесь находятся, патриоты, ведь очень много у нас здесь, с Ясиноватой, с Донецка, с Авдеевки, много же людей, которые так ждут этого освобождения, они не так хотят вернуться туда и строить новую Украину. А мы, получается, из-за того, что там вот эти люди, значит, наше правительство сдерживает как бы на военные действия, да? э, ведут вот эти переговоры, которые, в общем-то, ничего не дают, это же уже все видят и понимают, вот. и затягивается, вот это вот все затягивается. Сейчас сыновья Татьяны на передовой, а сама она верит, что Донбасс будет освобожден. Сергей Горбатенко для Донбасс Реалии, Радио Свобода. В студии «Радио Свобода» начальник управления по вопросам восстановления инфраструктуры Государственного агентства Украины по вопросам восстановления Донбасса Денис Таций. Денис, сегодня создано новое министерство по вопросам территорий, оккупированных территорий и территории антитеррористической операции. Ваше агентство, оно на сегодняшний день как-то дублирует функции или вы ведете уже переговоры о том, чтобы создать некий единый центр для оказания помощи людям, которые оказались вот там и, и, и в оккупации, и на серой зоне, и на освобожденной? Нет, значит, Министерство на, на фундаменте агентства создается Министерство, но по моим данным насколько я знаю, у нас вливается еще служба э, по Крыму. То есть у нас будут вопросы еще не только э, по Донбассу, а также еще по оккупированным э, областям Крыма. Скажите, а как люди, которые сегодня находятся, например, в Донецке или в Луганске, могут э, помочь работе вашего агентства, например, по ведению мониторинга, э, либо оценки разрушения инфраструктурных объектов? И есть ли такой запрос у вас? Нет, к сожалению, мы э, на сегодняшний день ситуацию по той территории не мониторим, э, так как, естественно, мы работаем только лишь э, с территорией, которая подконтрольна украинской власти. Вот. Э, понимая, э, э, скажем, э, всю проблематику э, на сегодняшний день, э, люди, которые находятся на той территории, они э, своего рода заложники э, этого всего процесса. Вот. Какие у вас есть данные о разрушениях, возможно, объектов высшего образования в, Донбасс, в Донбассе, в Луганской и Донецкой областях. И насколько это сегодня острый вопрос стоит? Значит, на, на сегодняшний день у нас по Луганской и Донецкой области для объектов, требующих пер, первоочередного восстановления, приблизительно 5,8 миллиарда гривен. Это необходимая сумма это необходимая сумма для того, чтобы начать какое-то восстановление. То есть это, еще раз повторюсь, на территории подконтрольной украинской власти. В недавнем прошлом студенты и преподаватели луганских и донецких вузов вынуждены были уехать из зоны боевых действий в мирные регионы. Большинство из них свой учебный год заканчивают в Полтаве на базе Университета экономики и торговли. На подконтрольной сепаратистом территории молодежь ездит во время каникул, тоскуя по родителям, в то же время преподаватели обратно возвращаться пока не настроены. Последним поездом из Луганска в домашнем халате и тапочках Светлана Шпетная со своей семьей выехала из оккупированного города в Полтаву. Мама осталась, брат остался, который умер. Реалия такова, что очень много людей гибнет, умирает, просто умирает, пережив вот этот стресс психологический. Многие люди, конечно, просидели в подвале, это тоже там была, но я сказала, один раз я туда слазила и сказала, больше я в братскую могилу не полезу. Университет, в котором Светлана проработала 33 года, в июле 2014-го эвакуировали в Старобельск. Спустя год стационарное обучение продолжилось в Полтаве, но некоторые преподаватели остались работать в Луганске. Знакомые, которые вот остались в Луганске, они там, вот именно Россия, там вперед, все там вообще, и работают они на ЛНР, ну, ничего нормально, то есть отношения как бы не портятся. в шутку там скажешь что-то такое, типа укропка или что-то такое. Ну, я просто считаю, что это дело каждого. Каждый выбирает, что ему больше нравится. Ради украинских дипломов студенты переехали в Полтаву. Очень скучают по родителям, ведь они остались там, дома. Ты вот насчет обучения в Луганске, там же дипломы и сейчас ЛНРовские идут. С этим дипломом, как нам говорили, ты как бы можешь поехать учиться в Россию. Ну, то есть работать в России. Но на самом деле это абсолютно не так. И поэтому это еще одна причина, почему мы сейчас, наверное, здесь все сидим, чтобы получить диплом Украины. С просьбой трудоустройства в Полтавский университет экономики и торговли в 2014 году обратились сотрудники вузов-партнеров из Крыма и восточных территорий Украины. Пришлось потесниться и принять около 300 студентов и почти 60 преподавателей, многие из которых приехали вместе с семьями. Мы выиграли грант программы ООН в Украине, который действует за поддержкой уряду Японии и Кабинета министров Украины, и получила частковое финансирование на покрытие заработной платы и обладнання для вынужденных э, вимушених переселенців. И хотя многие родители продолжают жить не под Украине зоне, символично и показательно, по мнению ректора, что их дети учатся и живут в Украине. Эсмира Инзык и Олег Инзык для Донбасс. Реалии. Радио Свобода. Студия «Радио Свобода» – начальник управления по вопросам восстановления инфраструктуры Государственного агентства Украины по вопросам восстановления Донбасса Денис Таций. Денис, в сюжете говорилось о том, что получает, получают некоторые объекты международную помощь. Насколько участие международных донорских организаций сегодня заметно и активно на Донбассе в плане восстановления инфраструктурных объектов? Ну, конечно, существенно да, помогают организации международные. Значит, для самой, как говорится, организации это МКЧХ, Международный Красный Крест, который на сегодняшний день сильно помогает по Поснянскому району водоканалу в восстановительных э, работах. Э, вот, там было заменено около э, 300 метров трубы. Также там э, сейчас закупаются счетчики. Вот, э, также это в Луганской области. Э, в Донецкой области на сегодняшний день э, ведутся восстановительные работы по газоснабжению э, сел Маринка и Красногоровка. Тоже там существенная помощь Красного Креста. Там более чем три тысячи километров нужно восстановить, 3, 3 километра нужно восстановить газопровода, и тут непосредственное участие было Красного креста. А насколько это все синхронизируется с какой-то общей, возможно, программой восстановления инфраструктурных объектов на Донбассе? Существует ли такая программа, может быть, стратегия, концепция или видение? Ну вот я ж, еще раз повторюсь, есть у нас разработана концепция государственной целевой программы восстановления восстановления и развития мира в восточных регионах Украины. Вот. Она на сегодняшний день разрабатывается, естественно, вашим из, агентство. нашим агентством непосредственно, да. Вот. И не, непосредственно, что если же эта концепция она принята будет, то естественно из, из этой концепции будут уже э, четко разделяться, что нужно делать поэтапно, куда двигаться. Я знаю, что на Донбассе э, активизировалось гражданское общество, появились новые э, гражданские общественные инициативы, которые занимаются помощью отдельным переселенцам и отдельным детским садикам, школам восстанавливаться и переживать эти ремонтные работы. Как бы вы оценили участие гражданского общества? И можно ли сказать, что какой-то процент работы государства берут на себя эти люди? Ну, хотелось бы сказать, что, безусловно, это помощь государству, там, тем же детям, но на мой взгляд, кажется, что нужно аккумулировать и понимать, что нужно первоочередное делать, а что можно сделать, скажем так, завтра. Естественно, все нужно делать сразу, желательно сегодня и, и сейчас, но для того, чтобы понимать, нужно где-то это аккумуляция на сегодняшний день. Поэтому я бы… Некий единый центр. Совершенно да? верно, да. А что касается коррупции? Дело в том, что не секрет, что часто можно прочитать и на форумах, и в Фейсбуке тех же волонтеров, которые пишут о том, что вот распиляли где-то бюджеты международных грантов или помощи, такие слова употребляют, и очень яркие, окрашенные, однако доказательств каких-либо конкретных мало приводят. Но как у вас с этим, с коррупцией? Я не имею Хорошо. в виду у вашего агентства конкретно Хорошо. или у вас лично. Хорошо. Но существует ли антикоррупционная процедура, может быть, насколько она понятна ну, людям и донорам? Я понял. В свою очередь, вы сами понимаете, донор, который дает деньги на восстановительные работы, зачастую сам мониторит их. Естественно, ему интересно, куда они пошли, на что пошли. Естественно, при любом финансировании какого-либо объекта они привлекают эксперта скажем так независимого эксперта эксперт э, тоже проверяет э, то, что нужно организации предприятию или же там это дом какой-то вот. и после чего э, непосредственно сам э, э, закупает то или иное оборудование и э, потом уже проводятся определенные восстановительные работы. И последний мой вопрос. Существуют ли у вас сложности, недопонимания или, возможно, полная гармония с органами местного самоуправления и органами государственной власти там на месте, в Краматорске и в Северодонецке, я имею в виду Туку и Жибривского? Я, скажем так, не могу это комментировать, что это какие-то... Я имею в виду только технические За... части. То есть Нет, все ли проводится, вовремя ну... ли оплаты проходят, вовремя подписываются договора. Если таковы есть. Я немножко не понял вопроса вашего. Ну, для того, чтобы проводить реконструкцию чего-либо, да. необходима, наверное, синергия и участие всех сторон в этом процессе. Совершенно. Не существует а, ли со ага, стороны угу. этих органов препятствия, может быть, либо конфликтные ситуации? Нет, нет, естественно, что. При совместной координации все это происходит, и все заинтересованы, То есть, начиная это от села, в котором местная громада тоже заинтересована, чтобы у нее был восстановлен газовый участок, электроснабжение, до областной администрации. И если же этот вопрос необходим, чтобы мы там его координировали или же там принимали какое-либо участие, естественно, мы содействуем друг другу, содействуем однозначно. Мы будем наблюдать, журналисты, за вашей работой и за процессами и темпами восстановления Донбасса. Вам сегодня спасибо за участие в нашей студии «Радио Свобода». Был начальник управления по вопросам восстановления инфраструктуры Государственного агентства Украины по вопросам восстановления Донбасса Денис Таций. А нашим зрителям напомню, что этот выпуск программы «Донбасс Реалии» вы всегда можете найти на нашем сайте Украинской службы «Радио Свобода» или на YouTube-канале. Также рекомендую подписаться на Радио Свобода в социальных сетях, чтобы быть в курсе самых последних новостей как Донбасса, так и всей Украины. А сегодня на этом все. До свидания.